день, меня зовут Лучко Сергей. И расскажу вам сегодня о такой проблеме, которая коснулась меня. То есть у меня было апноэ, храп. Ночью я просыпался от того, что я задыхаюсь. При этом, там, не знаю, моя жена пугалась, боялась этих всех ситуаций. В общем, было принято решение, и я обратился к нашему сотруднику, который занимается лор-отделением, в частности, обратился с этой проблемой. Он мне подсказал, что, говорит, у нас есть такое очень классное решение, это каблятор, или каблатор, правильно сказать. Вот. И делается операция, там делается с электродиком туннели, ну, то есть объяснил мне ситуацию, как что происходит, и я согласился. Ну, сделали мне эту операцию, уже прошло, уже не помню, лет 5, наверное. В общем-то, в принципе, как бы проблема ушла. Я иногда, конечно, храплю, но синдром апноэ ушел. То есть обратился с проблемой именно из-за апноэ, потому что это очень как бы страшно, когда ты ночью просыпаешься и дышать не можешь. Там, даже от того, что ты дышать не можешь, уже даже и просыпаешься. Операция проводится с местным наркозом. То есть, ну, можно, конечно, они мне предлагали и с общим наркозом, но я согласился на местный наркоз. Там ничего такого сложного. Операция прошла очень, ну, достаточно быстро, там в течение где-то минут 20, где-то вот до получаса она длилась. В принципе, как бы таких никаких нюансов не было. Послеоперационный период длился, ну, то есть меня оставили на ночь в больнице для того, чтобы посмотреть и сделать там обезболивающее. Где-то на следующий день я уехал домой сам на машине. Вот дома было еще такой момент послеоперационный, где-то спустя неделю начало подживать небо. И был, ну, такое не сильно приятное, конечно, ощущение. Но они где-то длились 2 недели, прошли. Это, видать, заживало, там в небе делаются такие туннели. Вот, оно заживало и подтягивало это небо. И, ну, за счет этого, я так подозреваю, это все происходило. То есть послеоперационный период был, ну, практически там, не знаю, там, поболело 2-3 дня, и вот эти 2 недели просто немножко такое, как першение в горле было, вот и все. И что касается, если люди задают вопрос, делать эту операцию или не делать, я, в принципе, рекомендую делать, потому что это улучшает как бы жизнь, по сути, и я думаю, что бояться этого не стоит, там ничего такого сложного и нету. В общем, рекомендую. Лайк.